Я Александра и хочу оставить отзыв о курсе Арома Орта от доктора Ольги Голденбрук. Наверное, вы все заметили, что сейчас медицина расчлененно рассматривает человека. Создается все больше и больше специальностей, которые рассматривают отдельно ухо, горло, нос по наружному уху, по внутреннему уху. Но человек – это же целостное создание. Человек – это тело, душа, дух и разум. И подходить нужно целостно. И вот про интегративный, целостный подход к здоровью и идет речь в этом курсе. Начну с того, что первое, с чего начинается курс, это рабочая библиотека. И вот сразу, когда я получила этот курс, первое, что я сделала, я распечатала все материалы. Эти материалы, они просто палочка-выручалочка, потому что если нужно составлять композиции, просматривать какие-то, заполнять вопросники, опросники, это вот просто готовый материал, бери и делай. Затем, когда я изучала курс Арома Орта, как раз это был осенне-зимний период, и отключали часто свет, не было связи, поэтому моя задача была быстренько законспектировать, а потом уже постепенно изучать. И в результате в начале сам курс делится на 4 таких больших блока, и когда я дошла до последнего блока, а там именно пошла тема по составлению различных лечебных композиций. И меня это настолько увлекло, что изучение курса я начала, получается, с конца. Я подготовила бальзамы, подготовила лосьоны. Восторга просто не было предела, потому что это была моя мечта. Сделать что-то своими руками, то, что максимально бы помогало. И сейчас у меня в ванной стоят там лосьон от целлюлита, согревающий, охлаждающий. И когда я смотрю на эти все бутылочки и баночки, я понимаю, какую сумму денег я сэкономила, как я четко сработала для себя, под себя. И настолько это все очень индивидуально и очень объемно. Например, бальзам для губ. Это была моя мечта. Я сделала такую консистенцию, которую я хотела. И я добавила туда 2 самых моих любимых масла. Там масло мелисы и масло равенсары. И вот смотрите, что происходит. Я наношу бальзам на губы, губы увлажнены, но в то же время я вдыхаю аромат мелисы, а масло мелисы восстанавливает первозданный цвет губ и успокаивает нервную систему. А равенсара, она работает противовирусно. И в одном продукте у меня объединяется несколько задач. И вот, проходя этот курс, вы понимаете, какой продукт, под какого человека, под какую задачу вам нужно приготовить. И я еще хочу сказать о том, что главное, что есть в рекомендациях для распечатки, это паспорта 50 самых ведущих масел. Обычное описание масла, оно такое объемное, пространственное. Здесь четко, конкретно, как масло действует на эмоции, на чувства, на тело. И основное, что для меня очень важно, это противопоказания. Пусть какой-то продукт поможет меньше человеку, но главное, чтобы он не навредил. И когда ты подбираешь, делаешь какой-то продукт, ты смотришь, да, что тебе нужно отрегулировать, что человека беспокоит, то ли это тревожность, то ли это страх. И четко возле каждого масла указано его действие. И когда я начала изучать Арома Орта, там очень много природотерапии. То есть ароматерапию я выучила на 3 аромаспринтах, но даже здесь узнала очень много нового и интересного. Самые последние научные наработки западные Ульвия представляет в этом курсе. Работающие гидролаты, информация новая про базовые масла. Но природотерапия, ароматерапия, это как бы новое для меня направление, это совершенно новое, да? То есть просто пойти прогуляться по лесу и пройтись
пообщаться с природой так, чтобы у тебя на 60, на 80% ушел стресс, это две разные вещи. И как потом это привнести в свой быт, в свой мегаполис, да, потому что не все люди имеют возможность регулярно просто вот общаться и быть глубоко в единении с природой. В этом курсе есть рекомендации, есть подсказки. И когда я прошла все относительно себя, как рекомендует доктор Ульвия, сделай сначала внутренний селфи, сделай сначала внутренний рентген, проанализируй свои чувства, свои эмоции, свое окружение, свои пожелания, и потом уже определись, что тебе нужно, а исходя из того, что нужно, ты подберешь, чем ты это нужно будешь решать. И идя по таким шагам, ко мне, у меня был такой интересный случай, хочу поделиться. Обратилась девушка, она у меня брала гидролаты для себя и для дочери. И вот однажды как-то вскользь спросила, а дайте какой-то гидролат для мужа от храпа. И когда мы с ней начали общаться, я ей начала задавать вопросы, то там такой раскрутился клубок. Во-первых, я получила помощь в чате, потому что к курсу прилагается чат, и мы там можем задавать вопросы, отвечают сокурсники, а потом базовый вывод делает доктор Ульвия. И когда мы начали этот клубок раскручивать, и там вылезли и стрессы, и беспокойство, и нарушение циркадных ритмов, малая подвижность, ужасные там сбои в питании. И эта девушка, которая задала мне вопрос, оказалась очень мудрой, очень последовательной и четко выполняла вот мои рекомендации. Совершенно изменился образ жизни, они подобрали в роллере эфирные масла, которые им нравились и снимали стресс, начали заниматься танцами, использовали очень активно природную ароматерапию. И потом девушка даже пошла на курсы нутрициологии и совершенно поменяла питание в семье. И по прошествии 4 месяцев она мне написала: Александра, я вам очень благодарна, вы просто меняете мою жизнь и жизнь моей семьи. Я хочу эту же благодарность выразить доктору Ульвии за прекрасный курс Арома Орта. Я бы его назвала «Бери и делай». Всем рекомендую.